чем его суть. Вы сейчас рассказываете о претензии э, по отношению к работе следователя, по которого я не изучал и не знаю. Поэтому, если бы вы обратились в пятницу, мы сегодня с вами поговорили, уже заслушал за субботу, за воскресенье, я понимал бы суть проблематики. Что касается следователя Мешкового, его уже нет. И слава Богу, его уже здесь не будет. Что касается поручить другому следователю, если вы ссылаетесь на УПК, начальник управления полиции не имеет права доручать и проваджить для иншему следчему. Потому что в УПК закреплено исключительно такое право за начальником следственного подразделения. Я могу только выйти с клопотами, с ходатайством, потому что я, видите, в с, ходатайством, с ходатайством. Или к прокурору, или к начальнику следствия. Начальник управления полиции не имеет права давать указания следователю о проведении тех или иных следственных действий в связи с чем это все прописано в уголовном процессуальном кодексе, где следователь вын, признан процессуально независимым лицом. Что касается уголовного производства, мне необходимо буквально 3-4 дня, чтобы я его изучил, заслушал, и я уже понимал, что творится. После этого я могу выходить с определенными обращениями к прокурору, находить следователя, который сможет это все рассказать. За вами. Я же выслушал, выслушал, да, -да, -да. выслушал да, -да, да, пожалуйста. Да -да -да. пожалуйста, пожалуйста. Что касается вашего права обращаться в прокуратуру, в национальную полицию, это ваше право. Пожалуйста, его никто не оспаривает, вы можете сегодня обратиться завтра. Но мне необходимо 3-4 дня, чтобы знать проблематику данного уголовного производства. Потому что мы сейчас с вами разговариваем, понимаете? чтобы доктор знать, прежде чем лечить, он должен изучить историю болезни и знать все под ногой. А я только выслушал ваш диагноз. Ну, извините, я может, я говорю, но я говорю вам, как специалист, который проработал в следственных подразделениях и оперативных службах. Поэтому, если вы заранее предупредили, что я да. вот такая проблематика, я и всех прошу, кто приходит на прием, позвоните в пятницу, скажите, потому что у нас получается разговор. Вот я выслушал суть и, и. Хорошо, можно мне ответить? Да. Во-первых, я хочу сказать вам огромное спасибо. Прекрасно. Знаете за что? Да. За то, что я в этот период с 31 марта... досконально изучил права, которые мне положено иметь как потерпевшему и как не потерпевшему при обращении в органы полиции. Так сложилось, что за последнюю неделю я посетил э, с другими людьми четыре управления полиции э, разных районов города Киева. Это Деснянского, это Оболонского, это вчера Соломенского, целый день с утра до вечера. Вот. И проблемы одни и те же у нас. И в городе Киеве, и в стране в целом. Про которые я говорить не буду, все мои знания. Какие-то проблемы у нас с полицией. Одни и те вы, же да? проблемы. Проблема та, что полиция существует, она не руководствуется законами Украины и нормами КПК. Конкретно при обращении людей с заявлением про преступление. Об, общий какой то знаете. Да, ну, вы знаете я я вот нельзя, так... нельзя судить об определенном обществе или ячейке общества по конкретным каким-то индивидуалам. Это не я сказал. Хорошо, это хорошо, я, а вы, вы, судите по одному-двум следователям всю работу правоохранительной системы. Я, я в следующий я. раз, когда мы будем я. с вами дойдем до этого производства, мы более детально подискуссируем эту тему. Хорошо. Но говорить о том, что там полиция полностью провальная и не выполняет закон, ну, поверьте, мне как со стажем, ну, но я тоже меньше, офицер со стажем. в меньшей мере это просто некорректно и неприятно слышать. Я давайте вернемся. хорошо вернемся вот к нашему криминальному делу то что вы сказали это и есть цель моя главная цель это простите даже не обращение к вам